2, пишем. Всем привет, с вами Мария, эксперт по недвижимости в городе Сочи. Вот здесь мои контакты. Ну, друзья, в общем, сегодняшний видеообзор будет посвящен очень классному, интересному жилому комплексу, который находится на первой береговой линии. Очень хорошая цена, очень приемлемая, доступная цена. Если, к примеру, сравнивать первую береговую линию в центральном Сочи, да, мы находимся в курортном городке, в Адлере, и здесь в округе очень много развлечений. До пляжа здесь 300 метров. Инфраструктура развитая. Здесь рядышком 4 садика и 2 школы. И сегодняшний видеообзор будет посвящен данному жилому комплексу. Это Адлер, это курортный городок, это первая береговая линия. До моря здесь 300 метров. Находится на главной трассе, улица Ленина. Значит, до центра Сочи 30 минут, до Красной Поляны 30 минут, до Олимпийского парка 15 минут, ну и до ЖД вокзала минут 5 и до аэропорта минут 7. В общем, очень удачная, выгодная локация. Подойдет как под сдачу, да, так и для проживания, постоянного места жительства. В общем, хороший жилой комплекс, хорошая локация и с очень приемлемой ценой. Большое преимущество комплекса в том, что он находится рядом с парковой зоной. Здесь прямая поверхность, парковая зона. Ходишь, прохладно, классно. Захотел на пляж, пошел, полежал. 6 бесплатных пляжей, представляете, друзья? Лежак, стоимость лежака не такая дорогая, как в центре Сочи, но при этом все, что нужно для отдыха. Различные развлечения, аттракционы, магазины, кафе, рестораны, клубы. Все это есть чуть-чуть ближе к морю. Кстати, комплекс находится рядышком с морем, но это не так слышно, вот эти все развлечения не так слышно, то есть прямо очень классная локация. Придомовая территория комплекса достаточно интересная. Здесь есть теннисный стол, небольшая воркаут-зона, детская площадка, зоны отдыха, лаунж-зоны. Уже закуплено очень много растений, они пока сейчас стоят в разнобой, но, конечно, потом все красивенько будет расставлено. Значит, на первом этаже также будут квартиры. Сейчас можно уже их приобретать, они будут двухуровневые и с отдельным входом. Позже по ценам я все расскажу. Ну и, друзья, также у комплекса есть гостевой паркинг и подземный паркинг. Ведется видеонаблюдение, работает консьерж-сервис. Как раз таки мы сейчас зайдем в подъезд, посмотрим входную группу зоны общего пользования, они очень классные, и посмотрим в дальнейшем квартиры. Посмотрим, какой здесь бизнес-класс. Очень удобная входная группа. Вообще мы находимся на прямой поверхности. Это большое преимущество жилого комплекса. Подъем для малоподвижных групп населения. Видим лавочки, да, домофон. И вот мы заходим сейчас в подъезд. 2 всего подъезда. Ну и посмотрите, как все здесь сделано. Лампочки будут красивые, да, такая зона общего пользования. Современная, работать будет консьерж-сервис. На полу керамогранит. Все близко к бизнесу. Ну и пойдемте пройдем дальше. Современный дизайн, современные лампы, хорошее освещение. У каждого подъезда есть 2 скоростных лифта. Всего 19 этажей. Вот такая зона общего пользования. Сейчас мы перешли в квартиру на 15 этаже, 36,4 квадратных метра, цена 7 миллионов 939 тысяч. И сейчас я покажу вам эту квартиру. Я много вижу квартиры в городе Сочи, но чтобы первая береговая линия, чтобы до моря 300 метров и чтобы просто нереальная терраса, нереальный вид на море, уже экономия на том, что у вас будет
white box, предчистовая отделка, проводка, стяжка пола и так далее. Выделенный санузел, выделенная гардеробная. Но такого я еще в Сочи не видела, и я рекомендую вам присмотреться к этому варианту, потому что здесь 36 квадратных метров, вы можете распланировать ее здесь студию, да, с кухней, лаунж-зона у вас будет, обеденная зона на террасе, а также еще застройщик разрешает застеклить вот эту вот. И у вас получится жилая площадь здесь вместо этой террасы. Ну, лично я не стала бы, потому что хочется дышать свежим воздухом, особенно здесь парки, море, горы. Шикарный вариант. И если вам интересна эта квартира, то звоните мне, расскажу по ней всю информацию. Высота потолков, кстати, хорошая. И панорамные окна. Такое пространство, кажется, хотя здесь 36 квадратных метров, а кажется очень много пространства. Ну что, посмотрим еще одну квартиру. У нас 67,8 квадратных метров. Пойдемте. Здесь, конечно, можно просто полноценную двухкомнатную квартиру. Вот это я понимаю, квартира. И это я понимаю, за что мы здесь платим деньги. Значит, здесь 67,8 квадратных метров, цена 12 миллионов 96 тысяч 500. Вот это я понимаю, за что мы платим деньги. Панорамное окно. Также у нас терраса. Также ее можно застеклить, а можно не стеклить. Также шикарный вид на море. Сейчас закат. Просто представьте, когда вы будете ежедневно сюда приходить, наслаждаться ежедневно закатом. Я думаю, что это просто мечта. Что такое осуществить мечту купить недвижимость на берегу моря? Как раз таки про этот жилой комплекс. Еще немного расскажу про эту квартиру. Значит, здесь свободная планировка, но можно распланировать полноценную двухкомнатную квартиру. И мне нравится здесь, что выделена зона кухни, то есть прямо очень функционально все здесь, такой вытянутый, широкий достаточно прямоугольник, да, то есть и спальню можно выделить, и кухню-гостиную, либо две спальни и зону кухни. А также выделена большая гардеробная и большой вместительный санузел, в котором можно будет и ванну поставить, и душ поставить. Здесь можно встроенный шкаф. В общем, все функционально очень сделано. Я просто всеми руками и ногами за этот комплекс, если приобретать недвижимость в городе Сочи. Конечно же, я хочу показать вам и самую дешевую квартиру в жилом комплексе. И смотрите, какие интересные варианты предлагает нам застройщик. На первом этаже здесь они двухуровневые квартиры, и у них есть отдельный вход на территорию. Значит, цена данной квартиры 7 миллионов 806 тысяч 500. 36 квадратных метров, полноценная однокомнатная квартира, а также можно использовать очень функционально второй уровень, достаточно широкий, и в каждой квартире здесь есть такие подъемы на второй этаж. Все квартиры, которые вот подобные, они так сделаны. Ну что, сейчас мы посмотрим пентхаус. 180 квадратных метров, на самом верхнем этаже 27 миллионов 840 тысяч. Вот таким образом выглядит этот пентхаус. Конечно, площадь здесь забирает, сами понимаете, терраса, но это просто нереальная терраса, потому что весь Сочи, бескрайнее Черное море, чаша для бассейна, горы, зелень. Потрясающе, просто нереально. Место для проживания, для отдыха просто нереальное.
И представляете, вы здесь будете жить, вы здесь поставите лежаки, вы будете здесь купаться, у вас будет просто море перед вами, Сочи, горы. И, кстати, очень высоко, здесь очень удобно, не чувствуется вот эта высота, что мы на 18 этаже. Если вас интересует эта квартира, то пишите мне в директ, успевайте. Всего лишь 2 подобных таких пентхауса осталось в этом жилом комплексе. И пишите, говорите, хочу пентхаус приобрести, и я вам его с радостью покажу. It started back at Buchanan Gardens in the 37th floor. I miss the innocence because the memories are pure. Many a lesson were learned and some were never heeded, but I was blessed with everything I needed and plenty more. Сейчас мы находимся в самом пентхаусе, рассказываю про него. Значит, здесь у нас панорамные окна, алюминиевый стеклопакет, центральная коммуникация, автономная газовая котельня. В каждой вот уже квартире радиатор есть, и вы сами можете регулировать тепло. Продаются все квартиры в предчистовой отделке, но предчистовая отделка, она усовершенствованная, таким образом она выглядит, это white box называется, да, это стяжка пола, выровненные стены, проводка, выровненный потолок. Вот, в принципе, в каком виде сейчас вы видите, в таком она и продается, эта квартира, этот пентхаус. Ну и пойдемте посмотрим, что есть еще в этом пентхаусе. Небольшой коридор. Здесь у нас, скорее всего, санузел, либо небольшую кухню можно сделать. Входная группа. Далее мы попадаем с вами в еще одну комнату с панорамными окнами. Здесь скошенный потолок и отдельно еще одна терраса. У нас здесь с вами, обратите внимание, преимущество данного комплекса, что рядом нет высотных зданий, нет вида окна в окна, да, то есть и самое важное, что здесь ничего построено больше уже не будет. Это такой комплекс интересный в этом плане. Горы у нас, все зеленое, а Сочи круглый год зеленый, спортивная площадка, парковая зона, вид у нас дальше Сочи, центр Сочи и вид на море. Вот такой большая здесь терраса. Я думаю, что возможно как-то ее функциональнее сделать, может половину можно закрыть, либо еще как-то разделить, но можно здесь дизайнеру, конечно, разгуляться. Дальше пройдем, что еще у нас здесь есть. Еще одна комната, небольшая спальня, либо детская. Выделенный санузел. Кстати, друзья, здесь в данном комплексе проходит военная ипотека, можно расплатиться материнским капиталом, ипотека любых банков. Ну, естественно, рассрочка для моих клиентов. Кстати, рассрочку застройщик может предоставить от 30% первоначальный взнос вносите, а далее уже в течение полугода, но все это обговаривается индивидуально, естественно, для моих клиентов. И еще здесь полная сумма в договоре, статус квартира. Если заинтересовал вас данный жилой комплекс, все контакты оставляю под этим видео. Вы можете оставить заявку на подбор недвижимости. Можете просто позвонить мне, я вас проконсультирую и на все вопросы отвечу. С вами была Власова Мария, эксперт по недвижимости в городе Сочи. Been so many places, but I can't forget